Здравствуйте, дорогие зрители! Это вторая часть к первому выпуску, в котором я показывала, как оформлять вот такой торт. А сегодня покажу, как сделать все эти цветы из этой цветочной композиции. Я делаю свои цветы из шелковой гибкой мастики. Это мой авторский рецепт. И если кто-то хочет приобрести видеоурок с рецептом, вся нужная информация есть в описании под видео. Итак, первый цветок, который мы сделаем, это будет космея. Для сердцевины космеи нам понадобится проволока номер 20 или 22. Разрезаем ее на отрезки по 15 сантиметров или немного больше и делаем на каждой вот такие крючки, загибаем. Берем небольшое количество мастики, окрашенной в яично-желтый цвет. Перед работой обязательно хорошенько разминаем, чтобы она стала пластичной. Из этого кусочка формируем вот такую шляпку Пропихиваем сквозь шляпку проволоку по центру и фиксируем на конце проволоки. Вот хорошенько защипываем, чтобы здесь не было видно. Она должна быть небольшого размера, по диаметру 1 или 1,5 сантиметра. После того, как мы хорошо зафиксировали проволоку, оставляем заготовку сушиться. И сейчас мы сделаем еще для бутона космеи. Берем другой отрезок и тоже небольшой кусочек мастики того же цвета. Скатываем вот такую каплю и также протыкаем проволоку по центру и фиксируем на конце проволоки. Хорошо зажимаем, чтобы сердцевинка хорошо держалась. На этой заготовке мы будем делать бутончик. Отщипываем очень маленький кусочек черной мастики и раскатываем вот такую веревочку, как толстую нить. Отрезаем вот такие очень маленькие частички. Вот этот маленький, малюсенький кусочек надо еще закатать в шарик или наподобие шарика. Если для вас эта работа очень трудная, то возьмите вместо этого просто натуральный мак. Вот такое количество нам понадобится для 3 космей. Дальше еще нам понадобится крошка. Такую крошку можно сделать из кукурузных хлопьев. Теперь берем нашу заготовку для космеи, обильно смазываем клеем и просто вот таким образом макаем в эту крошку. Она сразу прилипает и ровным слоем ложится на заготовку. После этого берем аккуратненько пинцетом и приклеиваем еще наши вот эти черненькие маленькие частички. Мы их клеим только по краям, не придерживаясь никакого порядка. Оставляем подсушиться, чтобы это все хорошо приклеилось и хорошо держалось. За это время мы приготовим лепестки для космеи. Берем проволоку номер 26, можно взять номер 28 и разрезаем на 4 части. Для космеи нам нужно 8 лепестков, поэтому берем 2 проволоки. У меня нет специальной вырубки для космеи, поэтому я буду адаптировать другую. У меня капля. Размеры этой вырубки я написала в описании под видео. И также буду использовать универсальный вайнер. Берем первый отрезок для лепестка, накручиваем на проволоку небольшое количество мастики в виде жгутика. Вставляем проволоку в углубление. И берем еще один небольшой кусочек. Хорошенько разминаем мастику перед тем, как работать. Раскатываем в небольшую лепешку, прикладываем сверху на проволоку. Теперь раскатываем мастику до полупрозрачности, очень тонко. Но нужно учитывать, что посередине, там, где у нас проволока, должно быть небольшое уплотнение. Поэтому стараемся раскатывать от проволоки вправо, влево и вперед. Ставим вырубку и смотрим, чтобы наша проволока занимала 2/3 лепестка. И вырезаем. Снимаем все остатки, но не выбрасываем. Этой мастикой можно пользоваться повторно.
и дорабатываем лепесток. У космеи лепестки у основания, они идут более узкими, чем моя вырубка, поэтому вот я немножко отрезаю. И если лепесток вам показался очень длинным, можно еще немного забрать у основания, чтобы он был короче. После этого делаем оттиск вайнером. И теперь немножко дорабатываем. Делаем сначала надрывы уголком более тупым. И у нас получается как бы таких 3 загиба лепестка. И теперь другой вырубкой с таким острым уголком я делаю еще такие маленькие надрывы, как бы зубчики на лепестках. Ну и если есть желание, можем еще немножко доработать лепесток, придать ему более выразительные изгибы. И вот в итоге у нас вот такой лепесток. Первый лепесток лучше всего приложить к сердцевинке и проверить, насколько он у нас удачно сделанный. У нас должно поместиться таких 8 лепестков. Правильно ли мы выбрали ширину и длину? Если все подходит, значит следующие лепестки делаем точно такого же размера. Для космеи нам надо сделать таких 8 лепестков. Лепестки ставим на сушку приблизительно на 1–1,5 в таком слегка изогнутом состоянии. После этого каждый лепесток нужно затонировать. Я тонировала розовым цветом, это краситель мальва. Тонируем каждый лепесток у основания и поднимаемся немножко кверху. После переходим к сборке цветка. Берем тейп-ленту, ее нужно разрезать пополам, чтобы она была узкой. Накручиваем впритык к сердцевине. Приставляем лепесток плотно к основанию и прокручиваем лентой. Очень прочно, 1 или 2 раза, чтобы лепесток хорошо держался. Второй лепесток мы крепим на противоположной стороне. Вот первые 4 лепестка мы крепим таким образом, как бы хрестом. Следующие лепестки мы крепим между первыми 4 и немножко снизу как бы. Но все равно лепестки второго ряда должны плотно прилегать к основанию сердцевины. Когда крепите лепестки, будьте внимательны. Смотрите, чтобы они все на одинаковом расстоянии друг от друга и чтобы они были одинаковой длины. Лепестки ложились у вас кругом. Очень часто получается, что космея может лечь квадратиком. Вот это очень внимательно. Подправляйте лепесточки так, чтобы у нас образовался круг. Для моего торта, который я декорировала, надо было 3 космеи. Вот этих 3 цветка я использовала. Ну и сейчас переходим к бутону космея. Сейчас тоже я покажу, как его сделать. В данном случае я использую вырубку для георгина, 8-листник. Размеры есть в описании под видео. Берем небольшое количество мастики, окрашенную. Я использовала краситель мальва. Раскатываем мастику не очень тонко, где-то 1 мм. И вырезаем. Теперь стеком утончаем и удлиняем лепестки. Давим стек на лепесток, в то же время делаем движение вперед, как бы вытягиваем. Сделали несколько таких движений, и цветок нужно поднять, чтобы лепесток под давлением не прилип к мату. В то же время лепестки у нас слегка загибаются, закручиваются как бы, и в то же время таким стеком мы наносим текстуру лепестка. Проходимся по каждому лепестку. Нужно лепесточки немного изогнуть. Таким образом, чтобы оттиск от стека был наверху. Делаем как бы такую лодочку. Помните, мы делали заготовку для бутона. Берем эту заготовку, смазываем кондитерским клеем, протыкаем по центру наш цветок. Протягиваем,
до сердцевинки и зажимаем. Но не надо очень сильно, чтобы все лепестки не слиплись. Оставляем сверху слегка открытыми. Вырезаем еще один такой цветок, но теперь уже вытягиваем лепестки немного длиннее, поэтому я буду пользоваться 2 стеками. На этом цветке нам нужно лепестки сделать более длинными и более прозрачными, потому что когда мы будем приклеивать, они должны быть немного длиннее предыдущих лепестков. Вот, делаем в точности то же самое, загибаем такие лодочки. На конце лепесточки даже можно сильно сжать, как бы сделать их намного уже. И приклеиваем таким же образом сверху на предыдущий цветок. Зажимаем в основном у основания, а сверху оставляем лепестки свободными. Для бутона сделаем чашелистик обязательно. Отщипываем небольшой кусочек, вот такую делаем капельку. Ставим на мат и с помощью стека мы ее расплющиваем. Вот получается такая капелька с маленьким хвостиком. Теперь, придерживая за этот маленький хвостик, мы утончаем и растягиваем капельку, но совсем слегка. И в то же время вытягиваем другой рукой, вытягиваем вот такой хвостик. Для чашелистника нам нужно сделать вот таких листочков 6 штук. Розовый бутон у основания подкрашиваем светлым желтым цветом. После этого приклеиваем чашелистик. Берем каждый листочек по отдельности и приклеиваем. Листочки чашелистика не приклеиваем полностью, они должны быть объемными. Стараемся так, чтобы вот у нас как бы так лодочкой чашелистик так и сохранялся. Ну вот, в принципе, бутончик готовый. Можно его еще слегка затонировать лепестки, добавить ярко-розового мальву, если есть желание. И обязательно проволоку скрутить еще той же лентой, которую мы использовали для открытой космеи. Теперь переходим. Будем делать веточку сердечника. Для веточки сердечника подготовим проволоку. Один длинный отрезок и другой немного покороче. Для цветков возьмем проволоку 26 или 28. Делаем петельки. И нам еще надо 3 коротких отрезка. Проволока номер 30 для 3 листочков. Отщипываем небольшой кусочек мастики, окрашенную в нежно-розовый цвет. И скатываем вот такую небольшую каплю. 1,5 сантиметра длиной. Теперь эту каплю разрезаем на 4 ровных части. Разрезы делаем до половины капли. Разворачиваем разрезанные части, чтобы нам было их удобно утончать. Острые концы слегка их приплющиваем. Сначала легко прижимаем и расплющиваем, придерживая у основания за маленький хвостик. После этого надавливаем стеком немножко сильнее и тянем вперед, вытягивая лепесток. После каждого движения цветок лучше поднимать кверху, чтобы мастика не прилипла к мату. Делаем несколько движений стеком и поднимаем лепесток. Сначала продавливаем стек по центру и тянем вперед, а потом, смещаясь, то же самое делаем по краях лепестков, чтобы они не были по краям толстыми. Работаем стеком, надавливая на лепесток и тянем вперед. Отрываем от мата и снова делаем то же самое. Утончаем лепестки до полупрозрачности. После того, как мы утончили лепестки стеком лопатка, меняем более узкий стек и проходимся еще раз по каждому лепестку, нанося легкую текстуру. После этого берем длинный отрезок с петелькой на конце, пропихиваем сквозь цветок и фиксируем цветок на проволоке, хорошенько зажимая пальцами, прокручивая. Тем самым мы формируем основание цветка, такое немножко продолговатое.
Таким же способом делаем еще один цветок, но немного большего размера. Делаем каплю большего размера и растягиваем лепестки таким же способом. Дальше сделаем сердцевинку для сердечника. Берем очень маленький кусочек белой мастики и раскатываем очень тоненький жгутик. Разрезаем на маленькие отрезки и пальцами еще немножко утончаем концы этих отрезков. Это будущие тычинки, приблизительная длина до сантиметра. Теперь собираем вот эти отрезочки в кучу и с одной стороны защипываем. Смазываем сердцевину кондитерским клеем и с помощью пинцета засаживаем тычинки в центр цветка. Теперь сделаем мини-листья для веточки. Для этого берем окрашенную мастику в зеленый цвет, накручиваем небольшое количество на конец проволоки отрезок для листочка. Стараемся как можно тоньше, потому что это мини-листочки. Кладем заготовку в углубление. Берем еще один кусочек зеленой мастики, расплющиваем, раскатываем скалкой, так чтобы эти две части соединились друг с другом, и вырезаем листочек. Смотрим, чтобы проволока была по центру листка. Теперь берем мини-молд и наносим текстуру листочка. Для одной веточки нам нужно таких 3 листка. Все, начинаем собирать веточку. Берем цветок поменьше и накручиваем на стебель ленту. Для веточки используем узкую стрейч-ленту шириной полсантиметра. Покрываем стебель лентой приблизительно 1,5 сантиметра. После этого берем первый листочек и крепим к стеблю, фиксируя той же лентой. Основание листка крепим впритык к стеблю цветка. Покрываем стебель лентой приблизительно 2-2,5 см и оставляем, не отрывая ленту. Берем второй листок и на его стебле накручиваем ленту длиной в 1 см. Отрываем ленту. На этом месте делаем изгиб. Приставляем к стеблю основной веточки и скручиваем листок к стеблю. Берем второй цветок и наматываем стрейч-ленту на половину стебля. Приставляем цветок из того места, где заканчивается лента, начинаем обматывать стебель. То есть вы понимаете, мы скручиваем только пустую проволоку. И крепим последний листок. Мы его крепим впритык к стеблю и также хорошо фиксируем. А теперь уже покрываем лентой стебель полностью до конца, и проволока, которая у нас торчит, мы ее можем отрезать. Вот таким способом у нас получается веточка с таким тоненьким стеблем, и везде у нас одинаковая толщина. После этого мы затонируем цветок у основания. Здесь должен быть более темный цвет, но приблизительно той же тональности, что стебель цветка. И листочки еще немножко можно подтонировать. Вот здесь по центру я пройдусь желтым цветом, как бы. Теперь переходим к самому сложному цветку из нашей коллекции. Это скабиоза. Для сердцевины скабиозы нам надо заранее приготовить вот такую заготовку в виде шарика. Он небольшой, приблизительно диаметр до 2 сантиметров, темно-зеленого цвета. Берем мастику белого цвета, хорошенько разминаем и делаем такие маленькие шарики. Надо шарики сделать разного размера. На одну скабиозу приблизительно нужно до 20 шариков. Теперь эти шарики нам нужно окрасить. Я взяла обычную салфетку, намазала здесь сухим красителем светло-зеленый и темно-зеленый. Заворачиваем салфетку в узелок и вот так немножко потрясем. Шарики окрасятся. Смазываем заготовку клеем, только верхнюю часть, и приклеиваем вот эти шарики. Начинаем
с центра и начинаем с маленьких шариков. Постепенно продвигаемся и увеличиваем размер шариков. Стараемся приклеивать шарики так впритык друг к другу. Прижмем пальцами, чтобы шарики немножечко расплющились и хорошо зафиксировались на заготовке. Ставим ее на сушку, а за это время займемся лепестками. Лепестки для скабиоза можно делать разными способами. Просто руками можно делать с помощью вырубок. Отщипываем вот такие небольшие кусочки. Кусочки продолговатые, похожи на зернышки. Не обязательно, чтобы они были все одинаковые. Наоборот, нам нужно, чтобы они немножко отличались друг от друга по размеру. Делайте листочки небольшими партиями, чтобы с мастикой было легко работать. 5-6 лепестков. Сначала мы стеком расплющиваем зернышко, потом беремся за кончик с одной стороны и вытягиваем лепесток. После этого, как мы утончили лепесток, беремся за кончик и слегка скручиваем. У нас края лепестка завернутся, и получится вот такой лепесток, похожий на лодочку. Лепестки у нас должны быть длиной 1,5 сантиметра приблизительно. Для первого этапа, то есть для первого ряда, нам нужно таких лепестков приблизительно 20-25 штук. Смазываем сердцевину клеем и начинаем клеить лепестки. Обратите внимание, какой стороной приклеиваем лепестки. Лодочкой к центру. Приклеиваем только хвостик. Лепесток поднимаем над сердцевиной несколько миллиметров вверх. Приклеиваем только хвостик и идем по кругу. Не нужно клеить вот эти лепестки друг за другом, а мы заклеиваем пробелы между сердцевиной, там где шарики, где есть пустоты, вот в первую очередь наклеиваем туда лепестки. Этих лепестков нам должно хватить, чтобы обойти всю заготовку по кругу. Держим некое расстояние между лепестками. Хорошенько прижмем стеком, чтобы все хорошо держалось. Скатываем из мастики белого цвета вот такие тоненькие скатыши. Разрезаем их пополам с помощью пинцета. Будем их также подклеивать между лепестками в некоторых местах. Вот их много не надо, только подчеркнуть, сделать маленький акцент, что они есть. После этого доклеиваем еще часть лепестков из первого этапа, приблизительно 7-8 штук. Распределяем их равномерно по всей окружности. Переходим ко второму этапу. В этот раз будем использовать вырубку. Размеры будут написаны в описании под видео. И теперь уже тонко раскатываем мастику до полупрозрачности. Вырезаем вот такой цветочек. Делим его на части. И утончаем лепестки. Эти лепестки уже будут немного длиннее, чем предыдущие. Таких лепестков для второго этапа делаем приблизительно до 20 штук. Эти лепестки поднимаем немного выше, на пару миллиметров от предыдущего этапа. Подклеиваем лепестки, придерживаясь некого маленького расстояния между лепестками. И нам нужно вот эти лепестки распределить равномерно, чтобы их хватило приклеить по всей окружности цветка. Когда вы крепите лепестки, все время переворачивайте цветок и смотрите, где лепесток просится, где его нужно подклеить, потому что в перевернутом состоянии не всегда хорошо видно. Для третьего этапа делаем лепестки того же размера, той же вырубкой. Клеим лепестки на том же уровне, что предыдущий ряд. До этого мы поднимались вверх, а теперь мы будем делать наш цветок более пушистым. Будем его открывать. И переходим к последнему этапу. Раскатываем до полупрозрачности мастику, вырезаем той же вырубкой, но теперь лепестки
этого цветка мы будем делать еще немного длиннее. В этот раз нам нужны немножко лепестки большего размера. Разрезаем цветок на части, делаем то же самое. С одной стороны скручиваем, делаем хвостики. Процесс ничем не отличается от предыдущих. Для последнего этапа нам с запасом можно тоже сделать 20 лепестков. Лепестки из последнего этапа, когда мы их клеим, мы уже смотрим, чтобы закрыть нашу заготовку. Первый ряд можно подклеить на том же уровне или чуточку ниже, а последующие лепестки начинаем поклейку от основания, чтобы закрыть вот эту зеленую заготовку. Формируем основание цветка. Вот, в принципе, пожалуй, я на этом остановлюсь. Можно было еще поклеить один ряд, но я уже не буду. И теперь нам нужно закрыть вот эту заготовку, там, где у нас еще не доработано. Из зеленой мастики делаем вот такие хвостики. С одной стороны они узенькие, а с другой стороны немного плотнее. Длиной приблизительно 3-3,5 сантиметра. Таких хвостиков нам нужно 6 штук. Приклеиваем их к основанию проволоки на заготовку. Распределяем по кругу равномерно, чтобы они лежали на одинаковом расстоянии друг от друга. После этого расплющиваем, стараемся расплющить вот этот хвостик у основания, у проволоки. Тем самым у нас как бы образуется чашелистик, и мы накрываем вот эту заготовку, которая у нас еще голая была. Фиксируем мастику на проволоке, у основания хорошенько расплющиваем. И в итоге у нас получится вот такой чашелистик. Вот, в принципе, наша скабиоза готова. Как всегда, напоминаю, что вся нужная информация есть в описании под видео. Вдруг, если есть вопросы, пишите в комментариях. Ну, а я с вами прощаюсь. До следующего выпуска. Всем пока-пока.